Вот у них какие игры в минус 30 на морозе. Собачки здесь веселятся, резвятся. Улица Кирова. Сегодня у нас какое, 18 число. Вот они какие. И ничего, на мороз. Проблем нет. 18 ноября сегодня. Так, пойдемте, что там с елками у нас происходит на площади Ленина. Так, здесь вот такие вот киоски с едой. Сейчас цены вам покажу. Чира нету? Чир 950, 850, омуль 850, омуль 750, ряпушка 500, вяленая, слабосоленая 350, еще 500 рублей. Цены люди покупают вовсю. Мясо оленина, вот, пожалуйста, 400 рублей килограмм, ребра 300 рублей оленины. А вот колбаса с оленины, пожалуйста, продается, дары севера. Икра сиговых рыб 300 рублей. Короче, нырма есть, пожалуйста, 790 рублей. Щер 600, щер 450, это мороженая рыба. Вот огунок даже есть, смотрите, 2000 рублей 2 килограмма. Огунок. Так, а здесь еще давайте глянем. Брусника протертая 220 рублей. Клубника даже 240. Масло топленое 150. Творог, это все местные продукты. 115. Йогурт. Вот всякие 50. Кефир 70. Литровая пачка. Сметана 135. Пельмени есть. Пожалуйста, 230 рублей. Полкилограмма. Домашний. 500 рублей килограмм, конечно. Кровяная колбаска с нанцев. Фарш. Крамина 380. Котлеты, биточки, фрикадельки, тефтели. А вот карасики продаются. Карасик кобейский 250 рублей. Вот такой вот он. Так вот он выглядит. Так, еще один здесь кило сделано в Якутии. Вот. Сейчас мы посмотрим. Это уже здесь молочка у нас, да? Варенье в том числе. Вот такие цены. 308, 260. Кумыс, вот, пожалуйста. Пол-литра 150 рублей. Литр 250. Кумыс даже из козьего молока есть. 170 рублей. Сметана местная. Цены разные. Йогурт по 70. Кефир. О, пирожки по 45. А вон карась жареный продается уже. Эти всякие сосиски. Вот же ребятина. Пожалуйста, 650, 690, 730, свинина 430. Печень. Так, говядина 600, 520. Тефтильки. Всякие разные полуфабрикаты. А вот эти подешевле 385 рублей. Пельмешки. Ну эти. Это Геренгринская птицефабрика. 1 килограмм 230 рублей. Тушка стоит, курица. Так, якутский хлебокомбинат тоже у них киоск свой здесь есть. Вот здесь всякие разные печенюшки. Ихнего мармеладика не делают. И тортики в том числе, да? Якутский хлебокомбинат. Всякие разные вкусняшки. А также вот хлебушек продают по 44 рубля. Деревенский 56 и так далее. Батоны в разную цену. 59, 48, 57. Булочки, снеки. А вот даже не сделают, это их продукция, зефир. И вот эти вот сказки, туймады, конфеты. Мармелад тоже таким образом. Так, ну что, давайте. Площадь Ленина, вот там я вижу елка.
Давайте к ней подойдем. Ее уже, по-моему, собрали. Давайте посмотрим поближе. Так, ну что, мы видим, елка уже собрана. Подходим ближе, наблюдаем, в каком она состоянии. Вообще, как ее собирают, интересно. Вон там сзади луна, если вы видите. Вот так вот прикольно. Вот она такая вот конусовидная формы из какого-то, видать, это какой-то каркас, и на нем вот такие вот какие-то штуковины навешаны. Вот так вот сейчас елка собирается. А когда-то елки делали, даже игрушки, слушайте, здесь повесили. Да, алюминиевый каркас собрали. Вон туда, видно, да? И уже игрушки, вот, смотрите, игрушки уже. Висят игрушки на ней. И здесь еще какие-то ветки вокруг. Вот так вот. Так что можно уже вокруг елочки. Давайте с вами ритуальное такое обхождение сделаем елочки, чтобы елочка была красивая, нарядная. Но тут еще, да, им надо что-то делать, потому что здесь что-то не хватает. Видать, ее собирают уже не первый раз. Вот тут даже на земле прямо эти игрушки. Да. Можно вот даже туда внутрь елки глянуть, смотрите. Эксклюзивные камеры внутри елки. Ух. Надеюсь, что-нибудь увидели. Когда еще внутрь елки заглянем. Но это вот площадь Ленина. Такая ситуация. Сейчас на 18 вечер с елкой. У нас здесь елку еще собирают. А здесь гостиница Азимут. Здесь елочки вот такие прикольные. Кстати, у них есть здесь ресторан, естественно. По-моему, банкетный зал. Вот здесь вот такие елочки. Вон там, по-моему, с той стороны они более красивые. Так, сегодня конкретно похолодало, люди. Уже конкретная такая зима у нас. Вот вы видите, уже туман даже наклевывается. Видно, да? Туманчик такой хороший. Вот вам панорамка проспекта Ленина. Той части, которую не ремонтируют. А там дальше, вот, если туда идти, там уже проспект Ленина весь перекопан. Его делают, весь перерыли. Да, вот такие шикардозные здесь елки. Одна красивее другой. Так, заезд здесь какой-то непонятный, что-нибудь поделить не могут. Вот они, елочки, все с иголочки. Вот вам снежок, вот вам елочка, пожалуйста. О, кстати, здесь итальянский ресторан Остерии Марио какой-то находится. Вот здесь вот это вот вход туда, пожалуйста. Елочки. Так, дошли мы, короче, до здания мэрии и кинотеатра Центрального. Я что-то промерз уже. Давайте с вами зайдем куда-нибудь погреться. Ух ты, здесь какой-то новый ремонт сотовых. Тут какое-то было кафе раньше. Венеция, что ли. А сейчас вот Samsung что-то сделали. Короче, я туда даже не буду заходить. Ничего интересного посмотреть. Туда вот лестница еще зачем-то идет. Кстати, здесь есть туалет. Если кому надо в центре сходить в туалет, вот тут есть. Сразу так заходите и туалет. Ух ты, что тут от Венеции-то осталось. Какая красота. Мраморный
балясины с этими перилами. Обалдеть можно, да? Вот это у них так шикардозно было раньше. Офис связной, пардон, упала. И зайду я погрею, заодно телефон погрею. А мне еще туда идти, я больше идти дополнительно. Телефоны, пожалуйста, есть 13 Pro Max, 110 тысяч. Обычная пружка 13,90, ну 100 тысяч. Вот так вот. А iPhone 13 обычный 80. Здравствуйте. Так, это что такое? AirPod 56 тысяч. И iPad есть 31 тысяч. О, пожалуйста, можно. Смотрите, как удобно. Прямо поэтому. Что-то куда-то ушло. Так, ну, здесь даже с этой ручкой есть. Стилус, да, называется? Как-то вот так вот она магнитится. Ну вот. Вот так вот взяли, нажали что-нибудь. Опс. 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 И что-то делаете, ну понятно. Ложите обратно. Вот они всякие. С клавиатурой, кстати. Это что-то еще есть. Роутеры. Модемы. Весы. Умные весы. Вот, пожалуйста, хотите похудеть? Такие весы, они вас будут вес контролировать вам на телефоне. Так. Ну и все как обычно здесь. Портативная колонка JBL 13,5 тысяч. Часы. Погрелись. Давайте выходим. Выходим. Тут вот заблаговременно наклеены вот такие штуковины, чтобы значит, не подскользнуться. А вот с этой стороны, смотрите, она плитка рифленая. В принципе, вот вся вот плитка, которой выкладываются ступеньки, она должна быть вот такая вот рифленая. Ну и дополнительно еще вот такие штуки наклеивать. Ну, конечно же, отметим нашего вот этого дворника. Как его не показать, такую оригинальную скульптуру. Ну и все, туда вот двигаемся вперед. Двигаемся вперед. Ну что, тут тоже на площади Орджоникидзе елочку уже поставили. Вот это фонтан у нас светящийся, вот так вот выглядит в зимнее время. И давайте подходим к елке. Так, вот она какая елка, здоровенная елка. Там у нее макушка, приблизить. Вот такая вот макушка еще поближе. Вот такая вот макушка у нее. Так, обратно. Ага. О, ее все собрали. Здесь, значит, знаки. Вот такие вот предупреждающие. И тоже видим, она такая каркасная. Но тут елочка посолиднее, побольше, конечно, однозначно. Давайте сделаем вокруг елочки кружок, ритуальный обход, чтобы елочка нас радовала и была красивой.
Вот так вот можно. Тут, видите, даже такая специально натянута вот это вот как ограждение, да? Вот так вот. Ну и что с этой стороны мы видим? Вот что мы видим. То же самое. Ну, должны игрушками наряжать скоро уже. Так, дальше идем. Дальше. Опа. Это красотища. Почему-то я не пойму, там на ворпе есть термометр с часами, вон они там под ворп. И там 20 градусов, 20 градусов, сегодня все 30. Вот сейчас вот довольно холодно, и поэтому я вот чувствую уже, просто чувствую, что нету 20 градусов никаких. Видать, у них термометр неправильный какой-то. Где-то стоит не в том месте. Вот Сахатеатр. Такой шикарный. Там люди, я смотрю, внутри ходят. Сегодня какой-то спектакль, похоже. Ну, вход, естественно, по QR-кодам. Вот такая вот ситуация у нас с елками на 18 ноября. Как мы видим их, что на площади Ленина, что, значит, площадь Нижней собрали. Ну что, да, их, по идее, должны к 1 декабря уже включить. 1 декабря полностью, как бы. 1 декабря у нас обычно проходит праздник весна. Ой, какая весна-то? Зима начинается с Якутии. 1 декабря как раз зима. Первый календарный день зимы будет. И вот у нас тут обычно открытие, значит, вот этих новогодних праздников. Елочка зажигается и приезжает Дедушка Мороз с Великого Устюга. Ну, посмотрим в этом году, как будет, значит, приедет ли он, будут ли тут какие-то массовые мероприятия. Посмотрим. Ничего заранее не говорю, будем наблюдать с вами. Всем пока!